Анатолий Храпчинский, эксперт в сфере авиации, зам генерального директора компании по производству средств радиоэлектронной борьбы. Анатолий, приветствуем в эфире. Доброе утро. Доброе утро. Ну что, несколько сразу дроновых новостей у нас, да. Давайте начнем с заявления президента о дальнобойном дроне, об испытаниях успешных. 3000 километров. Это очень серьезная дальность. Насколько мы можем говорить о том, что поможет нам в борьбе с противником, насколько изменит ситуацию вот эта находка украинских инженеров, украинских разработчиков? На самом деле, я бы сказал, что это уже подтвержденный фактор про 3000 километров, мы можем говорить, поэтому тут нужно понимать, что на самом деле мы уже до этого активно работали в этом направлении, то есть были уже некоторые наработки, которые позволяли нам там на более 2000 преодолевать расстояние. Снова-таки нужно понимать, что большое количество производственных мощностей, либо же складских тех же самых НПЗ находятся на довольно-таки большом расстоянии, и для этого нужно средства поражения с большей дистанции. Поэтому есть и запрос на такую дальность, поэтому есть и необходимость создания таких непосредственно дронов. Но тут нужно учитывать то, что, в принципе, если мы говорим о таких дальностях, это нужно понимать, насколько высокотехнологичный дрон, что позволяет проходить такое расстояние без потери по, скажем так, ориентации. То есть мы говорим про, скажем так, если вдруг работает вражеский рэп, то это никак не влияет на, допустим, потерю координат или смещение от точки, куда нужно прибыть. Поэтому также нужно говорить о том, что средства малые по размеру, что не позволяет средствам противовоздушной обороны видеть их, и это позволяет на самом деле решать сложные задачи. Анатолий, я вот затрудняюсь перевести на русский язык долгий или длинный Нептун, то, о чем говорил президент Зеленский, но предположу, что речь идет все-таки о дальности этой ракеты. Чем эта разработка отличается от своего предшественника, который был без этого эпитета, долгий или длинный? Ну, давайте скажем начнем с того, что, в принципе, если мы говорим про программу «Нептун», то тут она развивалась в нескольких направлениях. Это возможность использования с морской платформы, с наземной платформы и с воздушной платформы. Дополнительно решались вопросы о использовании конечной точки прибытия. Либо это морские цели, либо это цели на поверхности. И, соответственно, радиус действия. Я практически с самого начала с появления, то есть с позитивных использований Нептуна заявлял, что данное средство поражения может работать на 1000 километров, потому что оно предусматривается техническими характеристиками, которые были вложены инженерами при его проектировании. Поэтому тут я бы сказал, что всем российским предприятиям оборонки и кто помогает воевать в радиусе 700 километров от границы Украины, то есть сейчас будет под гарантированным поражением данными ракетами. И это, я бы сказал, что надо не забывать, что Нептун является самой маловысотной ракетой, потому что в морской комплектации она может лететь над морской гладью на высоте 3 метра, в отличие, допустим, тот же российский «Оникс» может лететь на высоте 10 метров над морской гладью. То есть это говорит о высокоманевренности и способности быть незаметным для средств противовоздушной обороны и радиолокации противника. Также нужно говорить о том, что, в принципе, эта технология перешла и при работе по наземным целям. Ну, естественно, мы не можем говорить тут про 3 метра, но достаточно низко пролетает для того, чтобы не быть, опять же, выявленным средствами радиолокации врага. Поэтому тут есть на самом деле очень позитивные моменты, и нужно не забывать, что эта программа дальше развивается. Сейчас самая главная задача — это масштабирование данного производства. Я думаю, что в условиях того, что сейчас идет активное взаимодействие с европейскими странами, я думаю, что как по формуле данской, допустим, когда закупалась артиллерия, когда британские там дроны или итальянские дроны закупались и другое вооружение, можно говорить о том, что в принципе финансирование данной программы позволит нам быстрее масштабировать производство, и в принципе то, что заявлял президент, о там 3000 ракет, либо же там более там ударных средств, это уже становится реальностью.
В этом году Министерство обороны планирует втрое увеличить объем закупок FPV-дронов украинского производства до 4,5 миллионов единиц. Как заявили в ведомстве, в общей сложности на приобретение беспилотников простите, предусмотрено более 110 миллиардов гривен. Средства уже выделены из бюджета. Анатолий, я хотел спросить вас, вот в свете этих разговоров о прекращении огня, огромная линия фронта, 1300 километров, какую роль могут играть дроны, если действительно это соглашение будет и Россию Трамп убедит, скажем так, пойти на это? Я не уверен, что Россия согласится с Трампом. Я не уверен, что у Трампа есть какой-либо план по примирению, потому что он ситуативно действует в данной ситуации. Если говорить о количестве дронов, которые планируются к выпуску, давайте скажем о том, что в принципе сейчас мы используем порядка 5-7 тысяч дронов в день. Если увеличиться на данную цифру, на 4,5 миллиона, то мы можем говорить о том, что результативность увеличится на 12 тысяч ударных дронов в день на линии боевого столкновения. То есть мы говорим про FPV-дрон непосредственно. Тут надо обратить внимание, что не попадает в это количество другие ударные дроны на дальнее расстояние или разведывательные дроны. Мы сейчас говорим исключительно о FPV-дронах, которые, в принципе, частично могут заменить артиллерию, частично могут заменить средства поражения типа противотанковых гранатометов и там минометного огня. Поэтому тут я бы сказал, что на самом деле это существенное увеличение. Для сравнения, если говорить, допустим, о начале боевых действий, то Россия использовала порядка 70-80 тысяч артиллерийских ударов в день при наступлении. Сейчас можно говорить о том, что Россия использует порядка 8 тысяч ударов. То есть если мы увеличим на такое количество изготовления дронов FPV, то мы превзойдем по количеству возможностей свои, чем возможности Российской Федерации. Прекрасный сюжет предшествовал нашему с вами разговору. Наши коллеги сняли о сотрудничестве, материал о сотрудничестве Украины и Соединенных Штатов в этой области. Расскажите детально, что это за проект «Артемис» и как так сталось, что Соединенные Штаты, страна высоких технологий, отдает должное именно украинским разработчикам дронов? Американцы когда-то пошутили, сказали, что они единственные в мире, кто снимал последние боевые действия на iPhone. Так вот, хочется сказать, что они снимали на iPhone, наверное, 8, а мы снимаем на iPhone 16. Поэтому тут и следовало бы ожидать, что те технологии, которые сейчас активно используются на поле боевых действий, эффективно могут быть имплементированы и предлагаться должны эффективно для, допустим, стран НАТО либо Европейского Союза. Я постоянно акцентирую внимание о том, что мы должны активно работать с Европейским Союзом, то есть с странами Европы, потому что это поможет нам объединить свои усилия в военно-промышленном комплексе. Но при этом нужно говорить о том, что Соединенные Штаты очень заинтересованы в наших некоторых разработках, которые позволят нам, допустим, понять те условия, те боевые действия, которые сейчас происходят на востоке Украины. Тут нужно понимать, что на самом деле американцы, допустим, не предусматривали возможность размещения лазерных целеуказателей на дроны меньше Байрактара. Тобто мы говорим про то, что у нас есть дроны, которые там по размеру в 3 раза меньше Байрактар, но при этом могут нести лазерные целеуказатели, которые помогают, там, допустим, арт-системам, систем залпового огня наводиться, точно вырезает цель, которую нужно. Дополнительно никто не рассчитывал, что, допустим, там артиллерийский снаряд может быть там или какое-либо там средство поражения может быть прикреплено к дрону и использоваться как точное оружие, потому что, в принципе, если мы говорим про дроны FPV, то при наличии опытного пилота, то есть это высокоточное вооружение. Поэтому и есть желание со стороны Америки сейчас, со стороны Соединенных Штатов принять, допустим, заняться более углубленным изучением и возможностей, которые сейчас реализуются украинским инженером. Дополнительно нужно сказать, что наши разработки, они на самом деле очень дешевые, то есть это простое решение, но высокотехнологическое. В принципе, я бы сказал, что в 2015 году был создан этот DIU американский, который рассматривал имплементацию, скажем так, коммерческих технологий в боевых действиях. Потому что вот буквально вернулся с Люблинского треугольника, и там была панель по
производителей милитарных компаний, и поднимали вопрос относительно того, что такое двойные технологии, потому что на самом деле любой дрон, который сейчас продается у нас в магазинах, продается в Соединенных Штатах, может быть использован как высокоточное вооружение, потому что достаточно на него добавить взрывоопасные вещества, и это будет оружием. Так же, как и, допустим, любой дрон, который может просто там, имея камеру высокого разрешения, может быть использован как разведывательный дрон для того, чтобы залететь на территорию какой-то военной базы и разведать, что там происходит. И давайте, скажем так, вспомним, что практически за последнее время очень участились такие случаи, когда на американские базы неизвестные дроны залетают, на европейские базы залетают неизвестные дроны. И из этого вытекает заинтересованность в технологиях, которые бы могли бы, во-первых, решить вопросы на линии боевого столкновения, и дополнительно, имея под рукой возможные гражданские технологии, коммерческие предложения, тоже использовать их в условиях боевых действий. Анатолий, у нас минутка остается до минуты молчания, поэтому давайте, если можно, коротко. На днях прошла информация, что Россия впервые за полгода подняла в воздух А-50. Предположу, что это связано с атаками дронов на российские военные объекты, или есть варианты? Безусловно, тут надо сказать, что за последнее время участившиеся удары именно по Московской области привели к тому, что Россия вынуждена была поднять самолет А-50, и это нужно сказать, что это не те А-50, которые участвовали во время для мониторинга украинской территории, потому что эти более старые модели, и они используются исключительно на территории Российской Федерации на безопасном расстоянии, и если они видят на глубину Украины, то это не больше там 100 километров. Поэтому я бы сказал, что тут главная задача этих дронов, этих самолетов, это непосредственно поиск неустановленных целей, поиск усиления противовоздушной обороны и дополнительная проверка противовоздушной обороны своей собственной. Что ж, спасибо, Анатолий, благодарим за интервью. Желаем вам хорошего дня. Анатолий Храпчинский, эксперт в сфере авиации, заместитель генерального директора компании по производству средств радиоэлектронной борьбы, был у нас в эфире.